Итак, друзья, сегодня у нас будет такой очень интересный обзор на эти же самые машинки с заправочной станции Shell. И сегодня наконец-то я собрал всю коллекцию, да? То есть вот к тем предыдущим двум машинам, которые у меня уже есть, у меня появилась еще одна красная, вот это болид Формулы-1 Ferrari SF1000. И еще такая интересная машинка, которая в основном белый преимущественно цвет у нее, это Ferrari FXXK Evo. Вот. Ну и сегодня, как я говорил на прошлом обзорчике, когда мы сравнивали скоростные характеристики вот этих двух моделек, желтая оказалась намного быстрее красной. И вот сейчас я хочу проверить, в чем же этот секрет. Мы в прошлый раз узнали, да, что ширина рулевых колес у желтой меньше, у красной они несколько больше. И сегодня мы их еще дополнительно взвесим. Вот. Для этого у меня существуют вот такие вот весы. Вот. И мы попробуем посмотреть, насколько отличается вес этих моделек. Мы видим вес красной модельки 93,9 грамма, то есть это практически 94 грамма. Это красная моделька. Так, сейчас взвесим еще желтую. Опа, 83,8 грамма. То есть смотрите, у них разница получается порядка 10 грамм. А для такого веса это около 10%. То есть это около 10% веса. И вполне возможно, что если думать, что здесь стоят одинаковые двигатели, к примеру, у них практически все вот по ходовой задней части одинаково, по силовой части, то мы можем сказать, что вот эти лишние 10 грамм они могли вот сыграть вот эту роль, что она постоянно у нас менее, так сказать, красная менее динамичная. Все-таки желтая оказалась у нас победителем наших заездов. Вот. И таким образом, скорее всего, эти 10 грамм вот и сыграли эту роль. Приступим к распаковке двух новых автомобилей и заодно их взвесим, что нам позволит, так сказать, предполагать уже, насколько эти модельки окажутся конкурентоспособны с желтой, да, поскольку вес тут, я думаю, большую роль все-таки играет для таких маленьких моделей. Даже небольшое отличие в весе может давать динамику, либо наоборот ее уменьшать. Так, откроем первую FXXK Evo. Начинаем откручивать винтики. Так, вот мы открутили транспортировочные винты. Видите, у нее такой футуристичный дизайн. Она совершенно такая у нас машина из будущего. 70-й номер на борту. Выглядит очень так интересно. Сейчас посмотрим ее. Зарядим и подключим. Да? Естественно, тут опять у нас шнур идет, инструкция. Все понятно нам теперь, да? То есть QR-код для того, чтобы зайти либо в App Store, либо Google Play, и загрузить, соответственно, программку. И эта моделька весит еще меньше желтой. Понимаете? То есть вот если мы берем желтую, взвешиваем, мы видим 83 там и 8,7 грамма. А эта беленькая у нас весит 73. То есть она еще на 10 грамм легче красная. Давайте сейчас сравним. То есть по идее белая должна быть более динамичная, чем вот эти две, желтая и красная. Теперь приступим к распаковке Формулы-1 Ferrari SF1000.
Очень красивая модель, детализированная. Вот, вы видите, как она прекрасно выглядит. Стандартный набор, инструкция, USB провод. Немножко отличаются транспортировочные болты, расположены по-другому, чем в предыдущих моделях. Ну, это связано с формой корпуса, он более длинный. Если сравнить, вот видите, насколько у них разница в длине, ну и соответственно расположение колес. Сейчас взвесим вот эту SF1000 Формула-1, посмотрим, сколько же весит она. Вот так вот, видите, 51 грамм с небольшим. То есть вот эта модель у нас вообще самая легкая из всех этих четырех. То есть можно предположить, что по динамике она будет самая быстрая. FXXK EVO 73,1 грамма. Так, 488 Challenge EVO 83,7. Так, сейчас мы взвесим 488 GTE. Ну и самая тяжелая оказалась красная. У нее почти что 94 грамма. То есть это очень такая существенная разница, поскольку вот разница по весу между вот этой, к примеру, моделью, да, и которая у нас Формула 1 SF1000 составляет порядка 40 грамм, то есть это половина веса. Вот видите, 51, 93, то есть это 42 с лишним грамма. То есть получается разница такова, что скорее всего, конечно, это будет намного динамичнее, если, ну, если, конечно, двигатели, редуктора одинаковые, то можно предположить, что это будет гораздо отставать от этой, гораздо сильнее отставать. Вот это тоже относительно легкая оказалась. Видите, она легче, чем наш лидер, так сказать, прошлых гонок. Тоже на 10 грамм. Ну, остается предполагать, что вот это будет, безусловно, самая динамичная модель из всех четырех. Так, ну, будем сейчас ставить наши модельки на зарядку. Подключим их к пауэрбанку. Зарядим их. Ну и потом подключим уже непосредственно к программе. Наши новые модельки уже зарядились. Сейчас я вот эти две тоже добавлю заряда, чтобы они были 100% заряжены. Так, вот видим FXX. Добавить этот автомобиль. Значит, включаем его в первую очередь. Вот красный светодиод загорелся. Подключаем. Добавить этот автомобиль. Фары у нас моментально зажглись. Подключение произошло без проблем, быстро. Так, вперед, назад. Ну, все работает. И подключим SF1000. Так, включить. Вот светодиод замерцал. Подключаем SF1000. Так, вот она. Подключить. Ну, все работает. Так, друзья, наши гоночные болиды готовы к массовому заезду. У нас будут в нем участвовать все 4 представителя коллекции Shell сезона 21-22. Сейчас устроим массовый заезд. На старт. Внимание, марш! О, вы представляете, что творится? Так, осталось 2 лидера, обратите внимание. Самая тяжелая моделька и самая легкая. Так, ну вот Юни сейчас их всех направит в круг, поставит здесь, и сразу же они поедут дальше. Вот что у нас сейчас происходит на самом деле.
массовый заезд. Здесь идут столкновения беспрерывные, причем борьба очень серьезная, как вы видите. Вот. Снова штука раз. И вот такой у нас вот такой гоночный день сегодня. Так что любуйтесь, такое не каждый день увидишь. Все 4 модели участвуют в необычном заезде круговом. Вот, как видите, самая спокойная, как ни странно, мне кажется, белая, да? Она ведет себя очень спокойно. Ну и как ожидалось, самые шустрые это у нас желтая и Формула-1. Я смотрю, они никак не успокоят. Периодически случаются столкновения. Но в принципе очень-очень интересно. Видите, разъехали. У нас тут борьба серьезная. Так, желтая уже уперлась. Друзья, это был первый заезд. Уже как бы мы увидели, кто лидеры. Это желтенькая 488 челлендж Эва. И как и ожидалось, лидером оказалась также Формула-1 SF1000. Ну, сейчас дадим шанс еще раз всем участникам. Ты готова, Юни? На старт. Внимание. Марш! Чуть-чуть желтая прозевала. Так, ну я думаю, она свое наверстает. Вот, гляньте, какая борьба идет. Посмотрите. Вот что творят наши гонщики. Наши автомобили борются не на шутку. Так, борьба продолжается, ребята. Пока все на трассе. Ого, видите, как они борются. Бесконечные столкновения. Но борьба не прекращается. Смотрите-ка. Идут, что называется, брось. Ну да, опять у нас, смотрите, опять упорная борьба идет между желтым 488 челлендж и между Формула-1 SF1000. Сейчас дождемся, кто останется. Гонка на выживание, как говорится. Вы видите, постоянно идут столкновения. Так, там я вижу FXXK зажал в угол. О, ребята, и смотрите, в этот раз единственным способным двигаться остается наш медвежонок, очень медленный, но в этот раз он победитель. Итак, у нас после 2 массовых заездов определились уже 2 лидера, даже 3, да? Получается Формула-1 SF1000 Ferrari, 488 GTE, а также у нас 488 челлендж Эва. Вот. Пока что белая себя особо не проявила, она довольно-таки медленно маневрирует, но ничего, мы сейчас будем смотреть дальше. Итак, на старт, внимание, марш! Ой, сразу же у нас на старте катастрофа. Это у нас они друг друга тут не могут понять. Так, ну это уже начали маневрировать как следует. Так, ну желтая, как всегда, смотрите, она очень быстра. Она очень быстра и показывает хороший круг. Так, сейчас вот. Ага, лобовое столкновение у нас началось. Так. Вот сейчас они снова продолжают борьбу.
Так, желтый безусловный лидер. Я вот сейчас вот просто вижу, что он очень активно себя ведет, желтый Феррари. Что касается наших других автомобилей, вот, к примеру, Формула-1, она делает небольшой круг, очень такой резкий. И как бы, ну тоже она сидит на хвосте у желтой, можно сказать. Видите, они вот даже борются практически вровень. Вот, видите, как? Так, ну белая ведет себя спокойно, как и в предыдущих заездах. То есть у нее самый, как говорится, размеренный темп, так же как и у красной. Если обратить внимание, у красная и белая ведут себя примерно одинаково. Самые наши резвые товарищи, но столкновение сплошные. Вот. Продолжаем наблюдать. Сейчас вот посмотрим, кто же у нас лидер, вот даже визуально. Да? Ну да, безусловно, желтая и Формула-1 SF1000. Самые резвые. Вот эти ребята у нас очень спокойные. Я бы сказал, нордического характера машины такие. Они никуда не торопятся. Очень спокойно нарезают свои круги, в отличие от 488-го челленджа Эва. И в отличие от Формулы-1 SF1000. Как видите, она очень-очень круто закладывает. Вот такая идет беспрерывная борьба. Так, ну что, дождемся, да? Кто останется последним? Вот вы видите, какая жесткая идет борьба на кругу. Видите, они вот так вот упираются друг в друга, пытаются выжать с круга. И желтая по-прежнему демонстрирует максимальную скорость, маневренность. Вот как ни странно, да? У нее оказалось, она не самая легкая, как говорится, но оказалась самая подвижная. Вот просто видно даже сравнительно. Ну, мне кажется, вот у многих уже аккумулятор подсел, честно говоря. Я смотрю, они уже вялые такие вот. Вот, смотрите, наш автомобиль 488 уже еле-еле движется. То есть аккумулятор просто текает. А вот желтая продолжает, смотрите, что творит. Видите? Ну так что, признаем желтую, получается, да, все-таки победить. Получается, она показала в очередной раз максимальную выносливость, максимальную скорость. Будем считать, что и в кольцевых гонках, так сказать, победил желтый автомобиль Ferrari Challenge EVO 488. Смотрите, она до сих пор на ходу.